Я хотел бы, конечно, вручить этот кубок нашей команде «Стрим», которая участвовала в областном этапе 21-го фестиваля дружин юных пожарных и заняли первое место в области. Это начиная с, первого, с 2005 -го года. Наша команда лучшая. Название мы ее не меняем, так и есть. Наши детки коллектив меняется. В этом году 80% состава команды поменялось, но все равно показали лучший результат и заняли первое место в области. Мы занимали, участвовали в областных соревнованиях, в фестивале. И это в 2010 и в 2012 заняли гран-при в Украине, то есть первое место в Украине. Поэтому хочу поблагодарить команду, всех руководителей. Спасибо огромнейшее. Василий Венич, вам спасибо Возвоку за то, что профинансировали общими усилиями тем спонсорам, которые участвовали в этом что нужно было и водичку деткам, потому что жара была, и пирог спекли, покормили. Открытие делала у нас тоже команда, которые участники, ну, в общем, в общей сложности 50 детей ездило на область. И делали мы открытие областных соревнований. Ну и, конечно, благодаря там спонсорам по автобусу у нас Ребенко за то, что надал помощь о том, что мы поехали, добрались, все благополучно. Поэтому большое вам спасибо. Разрешите вручить. О, По ситуации за неделю. В принципе, в течение недели неделя была спокойна, без происшествий серьезных. Вот, значит, на в период с 18 числа по сегодняшний день к нам в дежурную часть городского отделения поступило 138 заявлений сообщений различного характера, из которых 30 фактов имели признаки уголовных пронарушений. Данные факты были внесены в ЕРДР, по ним проводятся расследования по видам. Значит, было совершено 17 краж, вот, из них 9 раскрытых. Было совершено причинено пять фактов легких телесных повреждений. Все они с лицами разбираемся, там есть и э, бытовые ситуации. Значит, зарегистрирован один факт э, на вид сплаты алимент, а, алиментов, два факта угона автотранспортных средств. Вот, один раскрытый, один, к сожалению, до настоящего времени не раскрытый. И зарегистрировано четыре факта природной смерти. Ну, это люди были на учете врачей по возрасту уже. Значит, против, э, в период отчетного периода работниками Желтоводского городского отдела было составлено 12 административных протоколов. Значит, это один админ-протокол э, незаконное хранение наркотиков, э, девес под админ-ответственность. Значит, один э, факт э, мелкое хулиганство. Пять фактов распития алкоголя в общественных местах. Три факта курения в неустановленном месте. Один факт э, нарушения админ-надзора. И один факт, э, нарушение правил благоустройства места. Несмотря на дефицит и медикаментов, и перевязок. Все у нас отделения заняты, э, народ хоть немножко может и возмущается, но тем не менее покупает недостающие медикаменты. Остается высокими заболеваниями кардиоваскулярными, у нас на данный момент в неврология заполнена, у нас она на 60 коек, у нас сегодня 67 больных. Потому что очень высокий процент инсультов, лежит 15 человек с инсультами, уже некоторые не первый день уже на выписку готовятся, достаточно тяжелые переправлены в область и 5 инфарктов. Фартов. Поэтому погода дала себе знать. По операциям проведено 27 операций, из них были 5 достаточно сложных, 2 были гинекологических, одна очень сложная операция в субботу с прободной язвой у женщины и еще с таким нехорошим пробедным периодом, что у нее опухоль молочной железы. На протяжении 4 лет не обращалась к гинекологам, сама увидела уплотнение, но, к сожалению не обращалась. я каждый раз говорю, пожалуйста, если есть какие-то изменения, обращайтесь своевременно, потому что сейчас уже обнаружены метастазы. Она находится у нас в реанимации, в тяжелом состоянии. Сегодня будет осматривать онколог и будем решать вопрос о направлении в онкоклинику. Также в субботу поступил тоже очень тяжелый пациент с черепно-мозговой травмой, 42 года. Сейчас консилиум, Мы решаем вопрос о переводе в отделение травматологическое. Если сами не сможем перевести, то будем вызывать сам авиацию операции было сложно, где-то вот таких 5 я сказала. По неотложной помощи обслужено 205 вызовов наша неотложка обслуживает и обезболивание онкобольных это получается за неделю порядка 80 вызовов ну, порядка 8-10 каждый день обслуживается онкобольных на бензин собрано 200 гривен, а расход бензина за неделю 110 литров это идет диспалово которое мы еще пока используем который нам, в общем-то, дал воздух. Но нам хватает всего еще только на неделю. А бензин остался всего на один день. Сегодня вот решается вопрос о переброске денег. Может, мы сможем купить хотя бы на неделю небольшое количество бензина. Ну, могу сказать, что в пятницу мы были в Днепропетровске, э, планировали в даже администрации, но, к сожалению, никого из даже администрации не было. Встречались с работниками облздрава. В облздраве идут передвижки. Директором был Македонский Александрович, но вчера он уже э, в пятницу э, по его заявлению, он уже не является директором, пока исполняет обязанности Луговая, но ожидается передвижка, и кто-то приедет, другой будет начальник облздрава. Вопросы, которые по финансированию, понятно, что они их решить не могут. Мы оставили с тем, что э, ходатайство перед даже администрация в отделении, хоть какой-то суммы. И э, они же созванивались э, с э, Министерством здравоохранения, то, что мы с Василием Ильичем были на приеме, и звонил нам главный экономист, говорила, что Квиташвили ей дал задание проконтролировать субвенцию на увеличение, и было подтверждено, что был разговор уже в Минфине и что они на второе полугодие, но это будет только конец уже июня, с июля рассматривают вопрос о том, чтобы из резервного фонда Минздрава все-таки медико-санитарным частям увеличить субвенцию на оказание медицинской помощи. Будем надеяться, но на эти два месяца надо как-то Выжить. Вот сегодня мы э, запросили сделать переброску денег из э, ком, э, оплаты за ком услуги для того, чтобы закрыть заработную плату потому что мы не могли, у нас 800 тысяч не хватало полностью, даже с тем, что люди ушли немного без содержания, закрыть заработную плату. И у нас на июль, на июнь идет такая же проблема, нам порядка 2 миллионов, потому что очень много отпусков, 150 человек уходит в отпуска, вот, у нас тоже будет такая же проблема, закрытия заработной платы. И мы использовали весь резервный фонд, то, что люди могли идти за свой счет по в две недели, поэтому июнь мы уже должны работать в полном режиме. В телефонном режиме значит, попросили дать информацию по медсанчасти для того чтобы может они попытаются значит вот эти недостающие 18 миллионов те которые нужно на медсанчасть добавить до программы социального самого значит до нашей радиационной программы то есть работники из полкома в, в субботу вышли, до конца дня подготовили информацию и отдали значит, на Днепропетровск и дальше уже на, на министра туда, на Киев. 4 числа с Нелли Михайловна, я думаю, если ничего не отменится, мы будем выезжать на Киев по, опять же, по, по вопросам медсанчасти. Более 800 тысяч уже задолженность по этому году по благоустройству города. Несмотря на это, мы сейчас к пробегу Готовим улицу первомайскую и э, начали работы по улице Ватутина, по ее освещению. Но э, ситуация катастрофическая, поэтому э, с 1 июня предприятие переходит на 4 -дневку. Я очень прошу э, Василий Ниминович вас. Э, Анатолий Николаевича все-таки приложит максимум сил по финансированию нашего предприятия по задолженности по бюджету. Предприятие в отчетном периоде отработало в штатном режиме. Качество питьевой воды соответствует нормативным требованиям. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Значит, мы с Анатолием Николаевичем на прошлой неделе выезжали на совещание к первому заместителю губернатора по вопросу задолженности предприятия за потребленные энергоносители. Значит, разговор был очень жесткий. По данному вопросу в пятницу 22 числа меня вызывали в Облсовет. Значит, стоит задача платить 100% за потребленную электроэнергию. Значит, на сегодняшний день на первое число задолженность была 4 миллиона 226 тысяч. На сегодняшний день 2 миллиона 723 тысячи. Поставлена задача первым заместителям губернатора до конца месяца оплатить предприятию 2 миллиона 344 тысячи с учетом тех зачетов, которые предусмотрены по льготам и субсидиям. Вот мы, конечно, эту задачу пытаемся решить. Значит, пакет документов на 133 тысячи находится в казначействе Украины по проведению зачета по льготам и субсидиям. И живыми деньгами нам до конца месяца нужно заплатить еще 311 тысяч. Значит, проблема в том, что мы эту задачу не можем выполнить по причине того, что упали значительные платежи. В том числе по населению, что удивительно. По населению у нас уровень платежей был достаточно высоким. Значит, на сегодняшний день по населению э, по, за апрель месяц уровень платежей 71%, хотя сегодня 25 число. Э, вот, поэтому я призываю всех жителей города, значит, работников, предприятий, организаций э, ответственно относиться к оплате за потребленные услуги, для того, чтобы мы могли обеспечить жизнедеятельность в виде водоснабжения и водоотведения. Привожу примеры. В пятницу встречался со своими коллегами значит, со всей области руководителей водоканалов. Значит, Верхний Днепровск. Отключены все канализационные насосные станции в этом городе. Значит, все канализационные стоки вытекают на рельеф по городу и так далее. В пятницу стоял вопрос об отключении в этом городе канализационных очистных сооружений, которые впадают в речку Днепр. Значит, в Никополе отключены все подкачивающие станции на многоэтажную застройку. То есть свыше второго-третьего этажа воды в этом городе нет на сегодняшний день. Предупредили, что будут отключать беспощадно, невзирая на то, что мы наработали определенные, как говорится, варианты, значит, что касается недопуска на нашей территории, там, где находятся объекты электроснабжения, принадлежащие центральной энергетической компании «Облэнерго». Значит, ну, говорят о том, что если станет вопрос, то могут отключить извне наших территорий. Поэтому я призываю всех очень ответственно отнестись, особенно сейчас, когда наступил летний период, и жара такая, потребление воды очень большое идет сейчас. Это и технической воды на поливы, и питьевой воды в том числе. После совещания пятницу, на котором были, это самое, после приведенных примеров, то есть может так случиться, конечно, не дай бог, чтобы такого не было. То есть желтые воды отключат полностью водопостачание, значит, и отключат все КНС. Тогда, сказать, начнется просто коллапс. Так что я попрошу всех желтоводцев все-таки ответственно подойти и заплатить те деньги, которые, так сказать, кто еще не заплатил за эти услуги, чтобы предприятие могло рассчитаться за электроэнергию. КП желтого теплосеть скажем так, находится не в лучшем состоянии, чем коллеги из коммунальных предприятий. В настоящий момент платежи ежедневные, которые получаем от населения, порядка 7-11 тысяч на распредсчет попадают. По распредсчету забирается больше 50%. Объяснять что-то, я думаю, дальше не стоит. Серьезные вопросы связаны и с закупкой топлива. Фактически сегодня я выдал последние 30 литров солярки на предприятии. До конца месяца должны проплатить еще 25 тысяч налога за землю. Надежда только на то, что арендаторы заплатят арендную плату по оборудованию и пойдет какое-то движение, заплатим землю в городской бюджет, купим топливо, как-то сможем обеспечить минимально, на минимальном уровне работу предприятия. Долги населения на текущий момент более 30 миллионов гривен. Такие же, такая же сумма задолженности предприятия перед НАК «Нафтогазом». Перспективы начала следующего отопительного сезона очень тяжелые будут. Как знаете, Порядка 150 человек на предприятии направлены на биржу. Оставшиеся порядка 80-90 человек. Даже если ходят на работу, то материалы отсутствуют, нечем работать. И по факту, конечно, в ближайшее время, наверное, летние месяца придется переходить на 2-3 дневку, одну дневку уже. Опыт прошлого года такой имеется. У нас в субботу а в Желтой Александровке прошел этно-рок-фестиваль. Значит, казацкий фест, козак фест, точнее. Ну, многие желтоводцы были на этом фестивале, официально сказать, мы были приглашены на этот фестиваль. Ну, и скажем, что, в принципе, Возродилась такая идея на фестивале, что вот на следующий год совместно Пятихатский район, Желтые воды и Крынычанский район провести данный фестиваль. Но, в принципе, то, что я говорил и на фестивале, этим нужно заниматься уже начинать сегодня. Не за неделю, за две или там за три недели до фестиваля, нужно заниматься сегодня. Потому что вопрос очень серьезный, работы очень много. И... Э, я думаю, что мы организуем такое совещание. Если эта идея, если эта идея жить, то она будет жить дальше. А потом, в каком виде этот фестиваль будет на следующий год, вот, посмотрим. И еще, значит, у нас в воскресенье в нашем так называемом новом сквере значит, открылись детские площадки. Мне, к большому сожалению, не удалось поучаствовать на открытии. Детские площадки открыты, значит, вы знаете эту всю историю, значит, там собирались мы, значит, желание было значит, построить магазин 33 квадратных метра, так сказать, были слушания общественные, значит, предприниматели активно в этом вопросе занимались, они отстояли сказать, что у нас будет сквер было взято определенные обязательства со стороны предпринимателей в этом отношении. И вот на сегодняшний день две детские площадки, одна спортивная площадка уже установлены. Выезжали мы на место, смотрели значит, данные площадки. Там был вопрос очень маленькие урны, урн добавить. Ну, весь этот, скажем так, называемый сквер, это все еще впереди. Была сделана документация, но, ну, скажем так, в небольшом количестве. И вот это все, что там сделано на сегодняшний день, нужно его узаконить и передать официально на баланс коммунального предприятия в ЖРЭО. То есть мы открыли, дети там катаются, но ну, документы нужно будет еще доделать, чтобы было это все официально.